So as usual, first of all, right motivation. Итак, как обычно, вначале проводите правильную мотивацию. So motivation to attain state of Buddhahood for the benefit of all singing and receive teaching. Then just receiving teaching itself became a practice of Dharma. Получайте учение с мотивацией достичь состояния Будды на благо всех живых существ, и тогда само получение учения станет для вас практикой дхармы. Okay. So when you listen teaching, very important to know how to listen teaching. Когда вы получаете учение, очень важно знать, как правильно слушать учение. Чуть-чуть громче. And then when you meditate, very important to know how to meditate. These two are very important. Когда вы медитируете, очень важно знать, как медитировать. Очень важны эти две вещи. So anything in your life, whatever you do, just doing is not important. First important to know how to do it properly. Then it will be professional. Чем бы вы ни занимались в вашей жизни, вы не должны подходить к делу так, что сразу же принимаете за какое-то занятие. Вначале вам нужно изучить, как правильно заниматься этой деятельностью, тогда вы станете профессионалом. So this way, in every field, if you became professional, 100% you get result. В любой области, если вы стали профессионалом, то на 100% получите результат. Okay. So this way, in a spiritual field, first, when it comes to receive teaching, very important to know how to receive teaching properly. Then profit you as what is the profit? Profit is you receive the wisdom, advice from listening teaching. И в духовной области, также, когда вы начинаете слушать учения, для вас очень важно знать, как правильно получать учения, и тогда вы обретете прибыль, а прибыль – это мудрость, возникающая на основе слушания. Otherwise, you might listen teaching for a long period of time, but you don't have wisdom, advice from listening teaching, just information. Иначе вы можете длительное время слушать учения, но не будете обретать мудрости, возникающие на основе слушания, а будете обладать простой интеллектуальной информацией. Okay. Now, what's the difference between just intellectual information and wisdom advice from listening teaching? Теперь в чем заключается разница между простой интеллектуальной информацией и мудростью, возникающей на основе слушания учения? That you can judge from your behavior. Об этом вы можете судить по своему поведению. Information which you receive it, if you don't change your negative behavior, body, speech, mind into positive, then it's just intellectual information. Если та информация, которую вы получаете, не меняет ваши действия тела, речи и ума с негативных на более позитивное, то тогда она остается простой интеллектуальной информацией. So when you achieve the wisdom, then there is a changes in your mind, your way of thinking change, and then your behavior, body, speech, mind became more positive. That is the sign that you have wisdom, advice from listening teaching. А когда в вашем уме появляется мудрость, то также меняется и поведение ваших тела, речи и ума, и они становятся более позитивными, и в этом случае это признак мудрости, возникающей на основе слушания учения. Yes, Nanda? Okay. So, in my case, I have changes come not because of meditation, through wisdom, advice from listening, teaching, through wisdom, advice from thinking. Then there is changes in my body, speech, mind. My gross delusion became less. I can tell you this 100%. В моем случае я могу говорить не об изменениях, не о мудрости, возникающей на основе медитации, но что касается слушания учения и размышления, то я развивал мудрость на основе них, и могу сказать, что благодаря этому мои поведения, тело, речи и ума изменились, и омрачений стало меньше. Many gross delusion, almost don't come because of the wisdom, advice from listening and thinking. Многие грубые омрачения почти не возникают благодаря мудрости, возникшей на основе слушания и размышления. When you open your eye, then even you say, I should get angry, you can't get angry because you see very clearly. Когда вы открываете свои глаза, то даже если вы говорите, мне нужно разозлиться, вы не можете разозлиться, потому что все очень ясно видите. Когда ты ясно видишь, нету основ к злиться. Тогда очень тяжело говорить, ты должен злиться, если не злиться, я тебе буду бить меня, я не могу злиться. Хорошо, ясно, да? Okay. So when you are stupid, if I say, don't get angry, I'll beat you, say, beat me, I can't stop getting angry. That's because of the wisdom or not absence of wisdom. А если вы глупы, то если я даже скажу вам, не злись, иначе я тебя побью, вы скажете, побейте меня, но я все равно не могу остановить свою злобу, и это из-за отсутствия мудрости. Okay. So that's why cultivating wisdom is one of the very important thing in Buddhism. И так, развитие мудрости – это одно из самых важных занятий в буддизме. Buddha says, root of all our suffering is ignorance.
Будда говорил, корень всех наших страданий – это неведение. Root of all ours is not because we don't believe in God, we don't make offering. Man root is because ignorance. Корень наших страданий не в том, что у нас нет веры в Бога, и не в том, что мы не делаем подношения, а главный корень наших страданий – это неведение. Yes, Nanda. If all our suffering come from not believing God, not making offering, then okay, believe in God, make offering, all problems solved. Not like that. Если бы все наши страдания коренились в отсутствии веры в Бога, в отсутствии подношений, то тогда хорошо, вы могли бы начать верить в Бога, начать делать подношения, и все ваши проблемы, страдания были бы полностью решены, но так не происходит. Понятно? Наш мир, много людей, especially India, рано утром 5 часов очередь сидит подношение, да? Проблем не меньше ставит, проблем еще хуже, понятно? Поэтому, что Будда говорит правильно, каждое утром 5 часов они очередь сидят, что-то подношение делают, понятно, да? Но проблем лучше не встают. Поэтому Будда говорит, корень наших страданий, это не потому, что верил или не верил, или подношение дал, не подношение. Корень это неведен, тупой ума. Из этого тупого ума мы неправильно думаем. Потом омрачение приду, сам несчастливый, другой счастливый не дают. Понял, да? This is the very important. So, essence of what Buddha is saying that if you want to solve the problem means cultivate wisdom, make your ignorance less, delusion automatically become less. И это самая суть того, о чем говорил Будда. Если вы хотите уменьшить свои страдания, то развейте мудрость, и вместе с этим станет меньше вашего неведения, и уменьшатся все ваши омрачения. So, what is the purpose of meditation? В чем состоит цель медитации? Not just like you achieve one point of concentration, samatha, and remain in this place. Not like that. Она не в том, чтобы просто развить однонаправленное сосредоточение, шаматху, и пребывать в этом состоянии покоя. Shamatha is an instrument. The purpose of shamatha is to cultivate wisdom, arise from meditation. Шаматха – это просто инструмент, а цель шаматхи – это развить мудрость, возникающую на основе медитации. So that's why shamatha, with the help of shamatha, then when you cultivate wisdom, this is the highest wisdom. Wisdom arises from meditation, called vipassana. Таким образом, когда с помощью шаматхи вы развиваете мудрость, то это наивысший вид мудрости, которая называется мудростью, возникающей на основе медитации, это випашьяна. And this will remove the delusion completely from our mind. И она сможет полностью устранить омрачение из нашего ума. Yes, so that's why, in order to develop shamatha, very important, shamatha, there is a different level of shamatha also, you should understand. И для развития шаматхи также очень важно знать, что существует множество разных уровней шаматхи. So that's why every one point of concentration not same. This is like a plate. All the plate not same. There can be mud plates, silver plate, gold plate decorated with a diamond. Например, если говорить о тарелках, то могут существовать разные виды тарелок. И также не думайте, что все уровни сосредоточения одинаковые, их также можно сравнить с тарелками. И вот, например, какая-то тарелка – это глиняная тарелка, какая-то серебряная, другая может быть золотой тарелкой или золотой тарелкой, украшенной бриллиантами. So that's why shamatha, which cultivated by Hinduism, this is like a plate, mud plate. И шаматха, которая развивается в индуизме, подобно глиняной тарелке. So that's why shamatha not only Buddhist, even Hinduism can develop shamatha also. Поэтому так шаматха развивается не только в буддизме, даже и индуисты могут развить шаматху. So why this shamatha, which cultivated by Hinduism, is known as a mud plate? Not because they are not Buddhists. Почему эта шаматха, которая развивается в индуизме, известна как глиняная тарелка, не потому, что ее развивают не буддисты. Да, хорошо. Not because of this reason. This is the dogmatism. Причина не в этом, это был бы догматизм. Because of the material which they create the plate, concentration, that is not a expensive one, cheap one. That's what it's called. Так происходит из-за того, что тот материал, из которого изготавливается сосредоточение, не является дорогим, как бы это дешевый материал. It's made by glin. That's what it's called glin. То есть это то, что лепится из глины, и поэтому это называется глиняной тарелкой. Ясно, да? Хорошо. Okay. So that's why Hinduism, when they develop shamatha, main reason is that within samsara, in order to have a higher rebirth in a form in the form realm and formless realm, so that they can remain in more peaceful. They are agitated by suffering or change, so they remain in more equanimity state.
So that purpose they develop shamatha. Что касается цели развития шаматхи в индуизме, то они развивают шаматху для того, чтобы обрести перерождение в рамках сансары, но в высоких мирах, в мире форм или мире без форм, и пребывать там в умиротворенном состоянии. Они страдания перемен видят как беспокоящее и хотят достичь более равностного, умиротворенного, равновесного состояния и стремятся к этому. So that's where three suffering which Buddhists explain. Suffering or suffering, even animal know it. В буддизме объясняется три вида страданий. Страдания страданий знают даже животные. Most human beings, they know suffering or suffering. This is our headache, all our unwanted problems, they are suffering, suffering. Everybody know it. Большинство людей также знают страдания страданий. Это наша головная боль, все наши нежеланные проблемы – это страдания страданий. Second, change. Страдания перемен. Majority of human beings, they think this is happiness. Большинство людей думают, что это счастье. What is that? Suffering change. Что это за страдание перемен? Happiness which arises from five objects of senses. They are all suffering of change. Это счастье, возникающее на основе объектов пяти органов чувств, это страдание перемен. So we think this is happiness. That's why we are running after five objects of senses. Мы думаем, что это счастье, и поэтому все гонимся за этими пяти видами чувственных объектов. So Hinduism, they have a wisdom saying this happiness which arises from five objects of senses, they are salty water. It don't make you quench, it make you more thirsty. В индуизме есть такая мудрость, видящая то, что это счастье, возникающее на основе объектов пяти органов чувств, подобно соленой воде и никогда не утоляет вашей жажды. So they will not quench this. So that's why they don't want this. They don't want to fall up to this object of five object of senses. Поэтому они не хотят следовать за этими пятью чувственными объектами, не хотят накапливать их. People who know about the salty water ocean, no matter how much they are thirsty, they don't drink the salty water, ocean salty water. Люди, которые знают о соленой воде в океане, сколь сильно не мучила бы их жажда, они никогда не будут пить эту воду, поскольку знают о действии соленой воды. Ясно, да? Не мудрые люди чуть-чуть жадно, да, сразу соленую воду пить, потом сразу умирают. Понял, да? Поэтому океан, я посмотрел, да, кино. Сколько они жадно, но соленую, там круг вода есть, но не пьют. Думаю, как делать так, не соленая вода попала, понял, да? Потом они специально так делают, дождь идет, не соленая вода собирают, потом они пьют. Но сколько жадно они соленую воду не пьют. Потому что они знают, это дело проблем хуже. Понял, да? Индуизм это понимает, как буддизм говорит, да? Наше счастье, которое принесу из пять object senses, they are like a salty water. В индуизме также известно, что счастье, возникающее на основе объектов пяти видов чувственного восприятия, это соленая вода. More you drink, more you become thirsty. Time never come that you are satisfied. Чем больше вы ее пьете, тем сильнее вас мучает жажда, и никогда не наступает момента удовлетворенности. That's why instead of drinking salty water or five object of senses, they drink the nectar of one point concentration. И поэтому вместо того, чтобы пить соленую воду объектов пяти видов чувственного восприятия, они пьют нектар сосредоточения. But they are much better than some people say I'm Buddhist, but running after the five object senses. Но при этом они намного лучше, чем некоторые люди, которые называют себя буддистами, но при этом все время гонятся за пятью видами чувственных объектов. Иногда во имя тантры они гонятся за этими пятью чувственными объектами. So that's why if you don't receive that level of Hinduism, never look down them. They are much better than us. И поэтому до тех пор, пока вы не достигли этого уровня индуизма, никогда не смотрите на них свысока, поскольку они гораздо лучше, чем мы. Понятно? We are нас язык буддист, понятно? Язык, понятно? Язык майяна буддист. На язык, линии язык тантра тоже есть, да? Но настоящая даже не индуизм. Не вижу пять объект, five object senses as a salty water. По-настоящему вы не видите, что пять чувственных объектов подобны соленой воде. Okay, we don't stop drinking this one, drink the nectar of one point of concentration shamatha. Мы не прекращаем пить эту соленую воду и не начинаем пить нектар однонаправленного сосредоточения шаматхи. Понятно? Хорошо, ясно, да? Okay. So thus way, as it is motivated by looking the desire as a growth,
looking at the form and formless realm, higher realm as a piece, and then they develop one more concentration. That's what's called mud plate. Поскольку они мотивированы тем, что созерцают мир желаний как грубый и видят мир форм и мир без форм как более умиротворяющее, и так стремятся к развитию одноправленного сосредоточения, поэтому это сосредоточение сравнивается с глиняной тарелкой. So shamatha, which cultivated by Hinayana practitioner. А та шаматха, которая развивается практиками хинаяны, they see not only five object sense as a salty water, or salty water as a suffering of change. Они не только видят то, что 5 видов чувственных объектов подобны соленой воде, и что это страдание перемен. They see that so long we born under control of delusion, our five is a object of, basis of all our suffering. И они также видят, что до тех пор, пока мы рождаемся под властью омрачений, наши 5 совокупностей – это основа для страданий. This is a so long we born under control of delusion, our five is a is a basis of all suffering. It's a basis of all suffering and is suffering nature. До тех пор, пока мы рождаемся под властью омрачений, наши 5 загрязненных совокупностей являются основой для всех страданий. Это природа страданий. This one Hinduism don't see it, don't understand, because they don't receive teaching of Four Noble Truths. И в индуизме нет такого понимания, поскольку они не получают учения по 4 благородным истинам. In terms of suffering, they don't understand all suffering. They know suffering or suffering change. Whole problem suffering they don't know. Что касается страданий, то они не понимают всех видов страданий, они понимают страдания страданий и страдания перемен, но при этом не понимают всепроникающего страдания. Even scientists, no matter how much they investigate, analyze, they know only one suffering. That is a suffering or suffering. Suffering or change they don't know. Suffering, whole problem suffering they don't know. Даже ученые, сколько бы ни проводили исследований, все, что они знают, это только один вид страданий, это страдания страданий, и при этом они не могут понять страдания перемен и всепроникающего страдания. So that's why when they don't know this suffering, then they don't look for method how to solve this problem. А поскольку они не знают таких страданий, то и не ищут методы решения этих проблем. That's why there's no end in our suffering. И поэтому нашим страданиям нет конца. When we understand complete our suffering, then we search for the more advanced method which can solve all our problem. А когда мы поймем наше страдание целиком, то начнем искать более высокий метод для того, чтобы полностью решить все наши проблемы. So that with such a understanding of renunciation, wanting to free from the, disease of delusion. И с таким пониманием отречения и желанием освободиться от болезни омрачений, so long we have this disease of delusion, suffering nature. So we need to free from this disease of delusion. До тех пор, пока у нас есть болезнь омрачений, это природа страдания, поэтому нам нужно освободиться от этой болезни омрачений. So with such motivation, then they want to develop shamatha. So such a shamatha is called, silver plate. И так, с такой мотивацией они развивают желание развить шаматку, и такая шаматха подобна серебряной тарелке. Then golden plate. Далее, золотая тарелка. So golden plate, Mahayana practitioner. Золотая тарелка – это в случае практиков Махаяны. They understand all this suffering of change, suffering of whole process, everything very clearly. Wanted to free them from the disease of delusion, they know it. Они очень ясно понимают все виды страдания и страдания перемен, и всепроникающее страдание, и хотят полностью излечиться от болезни омрачений. But they also concern not only for them, they concern for all sentient beings. Но кроме этого, они заботятся не только о себе, но заботятся о всех живых существах. And they know that, like me, so long I don't free from this disease of delusion, there is no end in my suffering. In the same way, all sentient beings, so long they are not free from this delusion, there is no end in their suffering also. И они знают, что в отношении них самих, до тех пор, пока они не освободятся от всепроникающего страдания, их страданием не будет конца. И точно так же они знают и про других живых существ, что до тех пор, пока те не излечатся от болезни омрачений, их страданиям также не будет конца. So, not only for one's own reason, for the reason of all sentient beings, to free them from suffering, of whole problem of suffering,
disease of delusion, lead them in a perfect, healthy state of mind, state of Buddhahood. Then they develop wishes to may I attain state of Buddhahood. И поэтому не только ради себя, но и ради всех живых существ, для полного избавления от всепроникающего страдания, от болезни омрачений, для того, чтобы достичь безупречного счастья, полностью, ума полностью свободного от омрачений и состояния Будды, они желают достичь состояния Будды. So with such motivation, when they develop shamatha,